Всем привет! И сегодня я вам покажу, как сделать костер. Взял я идею у Заги и подчеркиваю его как автора. Для начала надо воткнуть мой шприц. Потом нужно удалить все части и выбрать, какую хотите. Я выбрал голову. Потом надо обмотать ее бинтами. Дальше ставим на паузу. Потом фрезим. Нам пригодится 4 доски. И ставим их как в дрова. И все, вот такой вот костер у нас получился. Остается только разбить коктейль Молотова и чуть-чуть подождать. Вот так намного лучше. Все, с вами был Лайм, и всем пока.